Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Кто сегодня вас вспоминал и как вас вспоминали? Давайте посмотрим. Загадайте на себя. Пусть нужная и важная информация для вас, мои дорогие любимые, обязательно откроется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Пусть высшие силы тут кто-то ностальгировал очень сильно. Мужчина ностальгировал. Ах, как же ему хотелось вас обнять. Он бы, я не знаю, руку правую отдал бы за возможность вас обнять, к вам прикоснуться. Знаете, я так скажу. С мужчиной вы точно на расстоянии и давно не было физического контакта. Возможно, это ваш парень, либо муж, который, там, не знаю, моряк, ушел в рейс. Да? Может быть, мужчина, который работает сейчас в другом городе, в другой стране. Мужчина, который, возможно, военным делом занят. Да? Вот как-то давно физически не контактировали. И у него был такой момент после сна, скорее всего, вы ему снились. И он такой: божечка, как же мне хочется ее обнять, там, к себе прижать, поцеловать, да? С ней побыть, вот просто хотя бы в объятиях подержать. Да? Вот какой-то такой момент, очень нежный. Я не буду говорить про страсть, не могу сказать, какой там сон был, может, и страстный был сон, но вот, знаете, как сердце прям защемило, как сильно захотелось вас обнять, вдохнуть аромат ваших духов, да, почувствовать теплоту вашей кожи, нежность вашей кожи. И он прям, знаете, практически материализовал вас в своих руках. Слушайте, прям нежность такая, нежность. Аж, знаете, до костей пробирает. Это явно мужчина, который к вам испытывает очень серьезные чувства. Возможно, вы общаетесь с каким-то мужчиной в интернете, и этот мужчина очень сильно влюблен, а физически вы не контактируете, но ему так хочется, просто уже не вмоготу. А возможно, как я уже сказала, да, это ваш мужчина, и он сейчас временно отсутствует, и ему очень вас не хватало, но вы точно ему снились. Вот именно этой ночью вы точно ему снились. Сон был таким вот каким-то ярким, явным. И из-за этого прям аж сердце заплакало, заныло. Да? Вот. Хочется вас обнимать. Давайте посмотрим, что за мужчина. Мужчина, который не самое лучшее время проживает, а может быть, так тяжело разлука дается. Мужчина, который что-то от вас скрывает. Мужчина, который видит вас своей жизнью, судьбой, знаете, вот изменить все к лучшему. Либо с вами именно хочет семью, либо если вы уже семья, он говорит: я все эти трудности переживу. Вот для меня главное, чтобы мы были вместе, для меня главное, чтобы мы никогда не расставались. Вы ему даете какой-то особый позитивный заряд. Рядом с вами он действительно может расслабиться, рядом с вами он может пережить любые неприятности. Вы ему сил придаете, да? Вы его стимул, вы его движущая сила. Без вас, возможно, он бы уже давно там смирился, лапки сложил бы и просто ждал своей участи. А ради вас он сопротивляется, борется, он тучи разгоняет, с какими-то людьми там ругается, спорит, своего добивается. Тяжело ему сейчас, эмоционально и физически тяжело. Но тяжелее всего дается вот то, что в разлуке с вами он находится. Очень нежные чувства к вам испытывают, и у него очень серьезные намерения, либо далеко идущие серьезные планы на вас. Если не муж, то хочется, да, создать семью. Если муж, то хочется больше времени вместе проводить. Почему-то еще, вот знаете, тема жилья, дома. Да, возможно, вы копите деньги на то, чтобы обрести свое жилье, либо свой там домик построить, дачу, может быть, детишек завести, либо еще больше детишек, да, возможно, у вас уже есть. Такой, знаете, при всех своих тягостях жизни, вот вы его утешение, вы его энергия, вы его сердце, вы его дыхание.
И прям очень сильно хотелось вас обнять, к себе прижать. Возможно, знаете, действительно был какой-то напряженный день до этого, либо слишком много там негативных событий произошло, и он там распереживался, а вы ему приснились, да, и вот эта вся боль, страх просто вот испарились, ушли. Как-то очень позитивно вы на этого мужчину влияете. Ну да, клевер опять идет. Да, вы его якорь. Вот где бы он ни был, что бы он ни делал, его очень сильно тянет к вам. Хочется вот прям в птичку превратиться и лететь туда, где вы. Еще он очень боится, что вас кто-то может обидеть. Прям очень боится. Вот за себя он совсем не переживает, за себя он совсем не боится, а вот за вас он очень боится. Почему-то у него какие-то навязчивые мысли, что кто-то может вас обидеть, либо причинить вам какую-то боль. Ну, любит вас, любит, заботится, видите, переживает даже на расстоянии. Если это возлюбленный из интернета, то он вам, наверное, уже признавался в своих чувствах. Возможно, вы не поверили, но чувства настоящие. И у мужчины действительно серьезные намерения, серьезные планы там, преодолеть это расстояние, дистанцию. И обязательно с вами и обняться, и поцеловаться, и вас от каких-то крыс, мышей защитить. Хочется, да, вот хочется с вами свить гнездо, быть счастливым, да, любить и быть любимым. Вот этого хочется. И вот это какие-то утренние, да, утренние мысли, утренние воспоминания. И еще, мои хорошие, я так вам скажу, мужчина прям уверен, что вы его судьба, а он ваша. И по-другому думать он и не хочет, и не может. Если вы переживаете, что мало ли там он там каких-то других женщин встречает, общается, то нет, такого я не вижу. А даже если и с кем-то общается, но там сугубо там, не знаю, деловое либо дружеское общение, но никак не интимное, никак не личное. Ну, он о вас мечтает, понимаете, вас хочет, только лишь вас, и никакую другую женщину не хочет. У кого-то еще может отыграться, что вы, возможно, там в ссоре с этим мужчиной, да, может, вы там разъехались и давно друг друга не видели. Вот. Чем дольше он без вас, тем сильнее его к вам тянет, тем сильнее он осознает всю глубину и силу чувств, да, именно к вам, то, что он испытывает. Может быть, в свое время он как-то это все отклонял, либо не воспринимал, либо с этим боролся. А вот стоило с вами расстаться, хоть и временно, вот все вспыхнуло, да, уже нет сил сопротивляться. И вот именно в этом расстоянии, в этом одиночестве, скажем так, да, в этой ссоре мужчина до конца прочувствовал и до конца смог определиться, вот кто действительно в его сердце и чего он хочет. Хочет ли он быть одиночкой, там прыгать с цветочка на цветочек, либо он хочет семью. И вот у него такое четкое желание, что он хочет семью и именно с вами. Вот все, вы его женщина жизни, вы его женщина судьбы. Так что если поссорились, то 100% приедет мириться, либо будет инициатором того, чтобы вы поговорили и помирились. То есть он без вас не может. Вы без него, скорее всего, можете, а вот он без вас точно не может. Дальше. Сегодня вас вспоминала женщина, которой вы, не знаю, помогали, давали советы. Вот ровно случилось так, как вы ей говорили, либо как вы ее предупреждали. И у нее такие мысли по поводу вас, что ой, как же она была права, вот как в воду глядела, да? Возможно, вы предсказали, возможно, вы какое-то логическое умозаключение ей выдали. Возможно, вы ее о чем-то предупредили, да, в свое время. И вот она вас вспоминала именно с точки того, что как же вы были правы, да, как вы могли это все предвидеть и как попали вот прям тютелька в тютельку, да, все это вот сбылось. И еще я вижу, что эта женщина к вам в моменте сегодня поменяла отношения. То есть, возможно, она раньше как-то, знаете, так поверхностно относилась к вам, либо к тому, что вы говорите. Да, вы могли быть хорошими друзьями, либо даже родственницами. И она такая, да, что-то говорит, но не факт, да. А тут как бы все сбылось, и она такая, боже, да, ну надо же, да у нее способности, да у нее там дар, да она ясновидящая, либо она там крутой аналитик, знаете, вот как-то так мне пошло. И еще эта женщина буквально сама себе пообещала, что в будущем
либо с этого дня она всегда будет прислушиваться к тому, что вы говорите, и всегда будет следовать тому, что вы говорите. Потому что, убедилась, понимаете, ее мурашило, ее трясло, потому что как вы там заранее могли это все предвидеть, она не понимает. Возможно, она далека от эзотерики, либо она далека от людей с такими глубокими интеллектуальными способностями, да, такая обычная женщина. А тут, понимаете, все сбылось, тютелька в тютельку. И еще я вижу у нее радость на сердце от того, что, во-первых, она имеет к вам доступ, да, она может с вами общаться, консультироваться по разным вопросам. И также радость от того, что у вас отношения, да, скорее всего, либо дружеские, либо родственные отношения. Но вот как она рассуждает, она говорит: мне очень повезло, что у меня есть такая подружка, либо такая родственница, которая может наперед предсказывать, предвидеть, да, которая знает наперед, да, вот какие-то такие мысли. Возможно, она даже кому-то похвасталась, да, что вот вы до этого сказали, и вот есть источник, стопроцентный источник информации, и он ей доступен, да, могла похвастаться. Но опять же, это от женщины зависит. Некоторые любят похвастаться, некоторые, наоборот, очень скрытные. Но вот все, что вы сказали, оно прям сбылось очень точно, и прям в яблочко попало. Я думаю, что эта женщина с вами свяжется, либо сегодня, либо завтра, и обо всем вам расскажет, да? Сама расскажет, объяснит, как там, что произошло, что сбылось, что подтвердилось. Но эмоции у нее тут очень позитивные. Это не негативные, это именно позитивные эмоции. Дальше, мои хорошие, вот чего-то бывшего. Однозначно это бывший, который сейчас живет с другой женщиной, в другой семье. Это мог быть бывший парень, мог быть бывший муж, но вот в статусе бывший 100%. И вот сегодня он вас вспоминал, потому что сравнивал вас со своей вот этой вот пассией, да, либо со своей женой. И вот у него такие обидные мысли в голове, что вот вы бы так не поступили, а эта женщина так с ним поступает. Возможно, она его ругала, возможно, она там какие-то претензии ему высказывала, либо заставляла что-то делать. И вот он прям с горечью вспоминал, что вы были очень добрая, что вы были очень открытая, понимающая, жалеющая его, помогающая ему. А вот это, значит, его настоящая женщина, она, такая прям стервозная, и она себе позволяет какие-то такие вещи, знаете, унизительные в его глазах, и он такой: надо что-то делать, надо что-то менять. Вы знаете, вот пожалел, он не раз уже пожалел, а сегодня прям, как, знаете, горечь была, горечь от того, что как же я лоханулся, как же я ошибся, не ту, значит, женщину выбрал. Вот выбрал бы я правильную женщину, либо с вами вот с правильной женщиной остался бы, жил бы, как этот кот в масле катался, да, либо у царя за пазухой. И все бы у меня было отлично, шоколадно, мармеладно. А сейчас вот мне приходится такую обиду терпеть, а я ведь такой хороший, а ведь я этого не заслужил. Хотя на самом деле он очень сильно заслужил, и все, что с ним происходит, это он сам, да. Неумение выбирать, либо поиск чего-то, вот знаете, как бы это правильно сказать, да, вот зачем-то погнался. И это что-то больше похожее на материальное, либо на связи, либо материальные возможности. И вот любя, переступил через свою любовь и вот погнался за какими-то благами. Вот как-то так мне идет. Не по любви он с той женщиной, не по любви, понимаете, по какому-то шкурному замыслу, да, вот он посчитал, что там женщина, у нее, может, там жилье есть, либо деньги есть, либо там семья, связи какие-то, там работа, карьера, да, что-то вот из-за этого он погнался. При этом он потерял вас. Он ничего не выиграл, он ничего не получил, а получил обиду и горечь получил, потому что там его постоянно шпыняют, с ним там не считаются. Возможно, он там в примах живет, да, примак, и приходится там терпеть и как отрабатывать ту еду, которой его кормят. Вы этого мужчину точно не вспоминаете, скорее всего, даже с облегчением вздохнули, когда вот у вас разрыв произошел. То есть для вас это было уже понятно, кто этот человек. И я так вижу, что даже никаких сожалений с вашей стороны нет.
Ну, он тоже знает, что вы женщина добрая, но характерная, да, что назад вы его точно не примете, что уже как жребий брошен, выбор сделан. Теперь придется как-то так жить, да, влачить свою эту судьбу и, ну, жаловаться не на кого, да. Сам сделал выбор, сам непонятно зачем погнался, а теперь давай, значит, отрабатывай и терпи все, что с тобой происходит. Так, еще, ну вот у кого скоро день рождения, это явно ваши друзья, подружки ваши, может быть, родственники. Вот у кого именно день рождения, буквально вот на днях, либо там в следующем месяце. Скорее всего, они вместе где-то вот пересекались, либо в чате общались, что вам подарить, либо как отметить ваш день рождения. Там много разных идей было. Ну, честно скажу, ни о чем пока еще не договорились, либо у них не получается договориться, но они думают, они помнят, и они хотят вас хорошо и красиво поздравить, да, потому что они вас любят, они вас ценят. Вы для них дорогой человечек, хочется сделать для вас прям такой какой-то шикарный праздник, либо подарить вам очень классные подарки, которые бы вам по-настоящему радость принесли. Ну, как бы побаловать вас хочется. Мои дорогие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.